старик в оборванной рубахе. К тебе сегодня подошел. Ты подсчитал свои купюры. Увы, монетки не нашел. Сказал, ступай, мошенник старый. Тебе со мной не повезло. Да и к тому же мелочевки я не держу, всем вам назло. Старик смущенно улыбнулся, шепнул тебе: прости, сынок. Слегка хромая, пошатнулся, сказал спасибо за урок. Я на тебя смотря, мальчишка, себя увидел сквозь года. А то, что нету мелочишки, так это право, ерунда. Нет у меня, сынок, гордыни. Все для меня давно равны. Стоял, бывало, на вершине, возле правителей страны. Себя я ставил вровень с Богом. Лишь одного не смог понять, что будет наказание строгим. Бог дал, Бог вправе и отнять. И вот стою всего лишенный, ни дома, ни здоровья нет. От всего мира отрешенный, прошу лишь парочку монет. Зато теперь я стал свободным, в душе моей нет суеты. Вот только спать ложусь голодным, ведь большинство таких, как ты. Подал сегодня милость, увы, больному старику. И чья вина, что так случилось на его жизненном веку? Судьба по белу свету носит, его убежище — подвал. Сегодня милостыню просит тот, кто другим не подавал.